Друзья, у нас есть возможность посетить русскую подводную лодку УТ-434 класса СОМ. Была взята на вооружение в 1976 году в Советском Союзе. В 2002 году снята с вооружения. Экипаж 62 человека, 3 дизельных мотора, 2 электрических мотора. И у нас есть возможность, вот я взял даже программку на русском языке. Мы зайдем и посмотрим. Три слева, 3 справа подавались вот торпеды по таким рельсам. Вот они есть, шинам даже, если правильно сказать. Люки задраивались и запускали. Вот они хранились здесь с левой и с правой стороны. Приводили все в движение, вот эти по шинам, вот эти моторы стоят здесь. Также там есть спуск на нижнюю палубу. Вот такие маленькие люки были, следовательно, моряков-подводников подбирали с небольшим ростом. Я даже не знаю, вот у меня рост 1,80 м. Это мне надо было взяться вот так. Специально ручка была и пролезть. Мы попадаем уже здесь, видно, уборная. В таких маленьких комнатках люди отдыхали, свободное время проводили, библиотека, где они могли немножко книжки почитать, посидеть. Попадание вражеской торпеды или если лодка давала течь, все отсеки задраивались. Без разницы, были там люди или нет, потому что это было первое правило. Мы идем дальше. Вот в таких маленьких каютках жили офицеры. Так как места было мало, офицеры имели отдельные кровати и небольшие кабинеты. Ну, не кабинеты, а вот комната, где они спали. И, как говорится, читали они классику Толстой, Петр I, «Русские часы». Спускаемся мы на нижнюю палубу. Места очень мало. Даже если посмотреть, вот такие маленькие умывальники, дверцы. Место, где люди могли принять душ. Приходится немножко нагинаться, так как мой рост не позволяет мне встать в полный рост, потому что здесь проходит проводка, и вот в таких условиях моряки работали. То есть тут полностью журнал лежал, записывали все показания с датчиков. Мы находимся в моторном отсеке.
внизу закрыто. Вот в таких условиях работали моряки, которые следили за оборудованием. Я здесь уже на согнутых ногах иду, потому что очень тесно. Убираясь среди оборудования, надо быть осторожным, чтобы не задеть. Совсем много места. Это у нас камера хранения продуктов. Ждем, пока выйдут посетители, потом зайдем наверх в рубку, посмотрим. Попадаем в комнату, где могли моряки покушать. Даже, видите, такой маленький, написано «кранец для посуды». Возможно, здесь хранили посуду. Я, правда, не могу понять слово, значение «кранец». Теперь мы подбираемся к сердцу подводной лодки. Все приборы, которые отвечали за подъем подводной лодки, за погружение, находились вот в этом месте. По рубке передавали все команды в моторный отсек, громкая связь. Но это вот я-то предполагаю, что эта рубка была в моторный отсек, так как моторный отсек находился внизу. Все приборы. Вот она, сердце подводной лодки. Все есть. Я даже не знаю предназначения всех приборов, но вам показываю, чтобы вы смотрели. А вот давление масла, генератор стоит, обороты, газы показывали. Аварийная остановка, регулятор давления, масла. Ну вы слышите этот гул? Так работают дизельные двигатели. Вот они, 3 дизельных двигателя. Здесь находился моторный отсек. Специальные механики следили за этими двигателями, то есть полное обслуживание делали. А самая сложная работа, я думаю, что была именно вот в этом месте работать, так как постоянно гул, шум. Пробираемся дальше. А здесь уже немножко посвободней. А здесь находятся электромоторы. То есть за всем этим оборудованием надо было следить. Ну и вот такой туалет. В каждом отсеке есть раковина и туалет. Даже вот в таких условиях люди спали, неся службу.